Пришло сообщение, что я выиграл машину. То есть я сначала убедился, зашел на сайт. Сайт вроде бы все показал, что там действительно. А на какой вы сайт зашли? Я вот если бы я помнил, какой я сайт зашел, потому что я спешил как раз. Ну, было мероприятие, то я спешил и не углублялся. Потом я уже выехал в город, перезвонил хотел узнать, или там точно я там выиграл машину. И получилось, что ну, они мне так и рассказали, что я выиграл машину. Вот так вот. А дальше какие были требования? А дальше были требования, чтобы платить все государственные налоги, потому что приз очень большой, то есть я захотел забрать в денежном эквиваленте, и приз очень большой, то есть она облагается налогом. А речь о какой сумме шла? Сначала шло о маленьких суммах, о двух-трех тысячах, а потом пошли суммы и там 8 и 6, вот в таком вот. А да, вы несколько, да, несколько раз перекидывали? деньги? Да, несколько раз перекидывал деньги. Перекидывал деньги через терминалы приватбанка. Перекидывал разные суммы и на три счета. Они объясняли тем, что один счет, счет за налог тот, другой счет налог тот. Вот так вот. А вот мошенники назвались какой организацией? Вот. Связь какая-то. Тоже, если бы я все запомнил тогда, и не обратил внимания даже какая-то связь. То есть они сказали, что это государственная организация, да? Они не сказали, что это государственная организация. Ну, то есть фирма за счет фирмы должно, должно было оплачиваться там 34 процента то есть я должен был бы только один ну, процент то есть они сказали что я воспользовался поздно я думаю почему поздно пришло сообщение сегодня же я в этот же день с ними разговаривал но типа они сказали что это поздно и там началось они за транши там, за перевод денег что по траншу там надо было перевести потому что ну, различные суммы а скажите, пожалуйста, какую сумму обещали вам в качестве компенсации за автомобиль? 230 тысяч. 230? 000? Да, 230 тысяч. А какой вы автомобиль выиграли? Шевроле, C Рузы. Вот. То есть у вас никаких сомнений не возникало, пока вы... Да, вечер. пока я уже понял, что вечером в 5 часов отключились оскучился телефон я зашел на сайт и сайт уже не не загружался тогда я уже понял что то есть это наверное была такая однодневная страница в интернете да где была ваша на, на, на сайте была ваша фамилия написана? не было на сайте моей фамилии написано а, что а было на сайте то есть ну номер то есть был номер телефона моего мобильного даже вот так вот и то были цифры только не все то есть они там случае не разглашения, там и все цифры не показывают. Ну, первые цифры видно, что мои. Дальше я просто начал уточнять и вот на этим вы говорили, что вы свой телефон давали в объявление, так? Ну, в объявление, да. Я, я подавал объявление для продажи машины. А в милицию вы обратились через сколько времени после совершения? На следующий день. Через день, вернее. Через день. То есть вы еще день ждали? да? да? Понятно, а вы виничанин или приезжий? Венечанин, можно сказать, район. Венецкий. Ну, это вы первый раз попали на удочку да? да? Первый раз. А сколько вам лет? Три ну, Трисофоны. Да, мы у нас были... Вчера мы написали женщину, фильм Инлигентная женщина, тоже художница. Сын работает там государственных структурах, вот это развод вашей милиции. В милиции отключается полностью логика у человека и перечисляет. Хочется как лучше, получается как всегда. Ну, я помню, что это так, не даст возможности. Тем более, если вы не участвовали в розыгрыше. Первая